Пересмотрели миллион видосов с демками, но так и не нашли подходящую? Тогда этот туториал специально для вас. Сегодня я научу вас перемещать ваши фантазии в реальную демку. Вы сможете записать любой момент, на любой карте, с любыми скинами и даже поиграть за Хутао. Для моего способа вам не потребуется звать друзей, качать читы или создавать свой собственный CSGO сервер. Все гораздо проще. Путем бесчисленных экспериментов я выявил, что данный способ является самым эффективным. После небольшой практики вы сможете записывать демки, как у меня, тратя на каждую от 5 до 20 минут времени. Все зависит от того, насколько сложный момент вы хотите реализовать. Способ заключается в использовании серверных плагинов через Migi. Да, все настолько просто. Давайте начинать. Для начала, конечно же, скачаем мои конфиги. Конфиги — это файлы, хранящие в себе настройки игры. Они в разы упростят процесс записи демки. Пока что распаковываем их в рандомную папку. Здесь находятся 3 конфига из моего часового туториала по хлое, а именно Core, Reset и Infomisk. Если вы их уже устанавливали, то можете удалить их отсюда. А кто не устанавливал, тому придется отредактировать Reset KFG, чтобы, если что, вы смогли восстановить свои прежние настройки игры. Вам нужно будет вставить сюда свои бинды. Бинд — это привязка определенного действия клавиши. Чтобы их найти, перейдите в папку Steam, User Data, ваш ID, просто на рандом кликните, по биндам уже поймете, если попали не туда. 730, Local, KFG и откройте конфиг KFG. В этом файле прописана вся ваша текущая конфигурация игры. Нам нужны лишь бинды. Выделяем их все, начиная с Unbind All. Копируем и вставляем вместо моих биндов. Остальные параметры, я надеюсь, вы сможете настроить сами. Если же вы понятия не имеете, что они значат, то просто ничего не трогайте. Лишь скажу вам, что весь текст, который находится после двойного слэша, игнорируется консолью. Так что не забудьте его стереть у команд, которые собираетесь использовать. Замечательно, обязательно сохраняем наш конфиг. После настройки нужно будет скопировать эти конфиги в папку с игрой. Чтобы найти эту папку, нужно зайти в Steam, кликнуть правой кнопкой мыши по CSGO, свойства, локальные файлы, и здесь будет кнопка «Просмотреть». Жмем на нее, и нас перекинет в папку с игрой. Переходим в папку CSGO, KFG и вставляем сюда наши конфиги. Как я сказал в начале видео, мы будем использовать серверные плагины с помощью Migi. Migi — это программа, позволяющая добавлять в CSGO различные модификации. Не бойтесь, за нее вас никто не забанит, ведь использовать мы ее будем лишь на локальном сервере против ботов. Переходим на официальный сайт и жмем на кнопку Download Migi. Скачанный файл перекидываем в папку с игрой вот по этому пути. Запускаем Migi от имени администратора. Должна образоваться папка Migi. В нее нам нужно будет закинуть кое-какой файлик. Скачать его можно все на том же официальном сайте. Он называется CFPython 3. Содержимое архива перекидываем в папку Migi. На этом установка Migi закончена. Давайте снова его запустим. Вылезет вот такая менюшка. Здесь жмем огромную кнопку Build, чтобы программа настроилась. После этого нужно будет указать параметры запуска CSGO. Вам нужно будет прописать: первое. Insecure, чтобы CSGO запускалась в безопасном режиме, в котором вас не забанят ваком, и чтобы работали плагины, которые мы будем позже устанавливать. Второе. Tickrate 128, чтобы локальный сервер с ботами запускался на 128 тике. С высоким тикрейтом все действия в игре будут плавнее, а самое главное, у вас будет меньше input лага, будет легче имиться. Третье. Плюс exec core, чтобы автоматически запускался core конфиг, который позволит вам быстро активировать конфиги. Четвертое. Language English, будет запускать CSGO на английском языке. Это избавит вас от непредвиденных ошибок. Ну и пятое. Консоль, включает консоль. Прекрасно, жмем Launch Migi. В консоли должен был появиться рисунок с котом. Если он не появился, то убедитесь, что в параметрах запуска присутствует команда плюс exec core. Если она там есть, то у вас скорее всего забагалась игра. Не беда, просто придется прописать exec core вручную. Для чайников exec — это сокращение от слова execute,
которая переводится как «активировать». То есть этой командой мы активируем core config. Активация данного конфига очень важна, без него ничего не будет работать. После данной манипуляции должна высветиться красивая менюшка с котом. Если она не высветилась, значит вы закинули конфиги не в ту папку. Напоминаю, конфиги надо было закидывать в CSGO KFG. У кого все сработало, прописываем reset, чтобы активировать reset config, который мы недавно настраивали. Бамц! Приятный звук воды и сердечки от норички. Теперь можно активировать конфиг для записи демо. Просто пропишите fake. Его нужно будет активировать 2 раза. Первый раз в меню, чтобы активировались важные консольные команды для 128 тика и демо. В особенности команда TV Enable 1, которая позволит нам записывать демо. Их нельзя активировать во время матча, поэтому вам придется каждый раз активировать этот конфиг в меню. Наконец можем зайти на карту. Пишем map и название карты. В моем случае The Mirage. Если заходить на карту таким способом, то по дефолту будет выбираться режим Casual. Он нам и нужен. Выбираем любую команду и еще раз прописываем fake, чтобы активировать режим разминки. Если вам лень открывать консоль, то можете просто нажать на F1. Эта клавиша тоже активирует fake config. В этом режиме отключена система раундов. Проиграть или выиграть здесь нельзя. У вас бесконечные патроны, никакого разброса, кроме правой кнопки мыши револьвера, но об этом я расскажу в конце видео. А также вы можете бэхопить, удерживая пробел. Все, кто привык бэхопить на колесо, заметили, что на него забинжена прокрутка оружия. На то есть причина, я вам советую пока что ничего не трогать. Давайте кикнем ботов, чтобы они не мозолили глаза, нажав на Backspace. И посмотрим на остальные доступные бинды. Запоминать их наизусть вам не надо, все они описаны в менюшке, которая вылезает при активации fake конфига. Да и мы к ним все равно еще вернемся. А сейчас просто обзор, чтобы вы хотя бы примерно представляли возможности конфига. На F2 происходит закуп автомата, тяжелого пистолета, гранат и брони. На F3 же закупается авик, легкий пистолет, гранаты и броня. Очень удобно. На X очистка декалей. Декали — это кровь и следы от оружия. Удерживая английскую V, можно летать по карте. Если эта функция у вас забагалась, и удерживая V вы ходите по карте, а ничего не нажимая летаете, то пропишите noclip 0. Почему для ноуклипа я решил сделать бинт, который нужно удерживать? Потому что с ним можно запуливать себя как из пушки. Далее идет режим бога. Нужно один раз нажать T. В отличие от типичного годмода, этот не нужно будет активировать после каждого перезапуска матча. Он пропадет только если вы еще раз нажмете на T, либо перезайдете на карту. Еще одной фишкой этого годмода является то, что визуально вы будете получать урон, но здоровье не будет опускаться ниже единицы. Чудо да и только. Также я сделал парочку команд для ботов. Левая угловая скобка добавляет КТшников, правая террористов. Что логично. На худе КТшники как раз располагаются слева, а террористы справа. На данный момент боты мертвы. Чтобы их возродить, нужно удерживать клавишу Q. Как только боты возродятся, клавишу можно отпустить. Чтобы позволить этому искусственному интеллекту расхаживать по карте и стрелять, нужно нажать английскую O. Но оно нам не надо, поэтому застопим их, еще раз нажав на O. Чтобы переместить бота в определенную точку, нужно нажать английскую P, что расшифровывается как place, поставить. И наконец, чтобы их убить, нужно нажать на английскую K, kill. Теперь посмотрим на бинды для изменения времени. Удерживая Z, время будет течь в 10 раз быстрее. Полезно, если вы хотите быстро перезарядиться, либо переждать молотов или смог. Нажав на левую переднюю боковую кнопку мыши, вы в 2 раза замедлите время. С таким замедлением убивать ботов будет гораздо легче. Чтобы вернуть дефолтную скорость, еще раз нажмите на левую боковую кнопку мыши. Уверен, что найдутся люди, у которых нет боковых клавиш на мышке. Если вы один из таких, то зайдите в папку CSGO, KFG, откройте Fake KFG
и поменяйте Mouse 5 на кнопку, с помощью которой хотите замедлять и сбрасывать время. Коды клавиш вы можете найти на этом сайте. Слева полное название клавиши, а справа код, который вы должны будете вставить в конфиг. Выбирайте ту клавишу, которая еще не забинжена в конфиге. Можно, к примеру, взять клавишу N. У нее код совпадает с ее названием. Поэтому спокойно вместо Mouse 5 пишем N и сохраняем конфиг. Заходим в игру, заново активируем конфиг, прописав fake или нажав F1, и спокойно замедляем и сбрасываем время с помощью кнопки N. Давайте попробуем записать тестовую демку. Для этого всего лишь нужно прописать TV, нижняя палочка, рекорд и любое название. Пусть это будет демка 1. Жмем Enter. Если вам написало GoTV is not active, значит вы забыли активировать fake config в менюшке. Кто не забыл, у тех должна вылезти вот такая надпись. Recording GoTV Demo to название .demo. Это значит, что демка записывается. Чтобы демка не забагалась, вы обязательно должны убить парочку ботов, иначе она будет сильно тормозить. Чтобы закончить запись демо, пропишите TV, нижняя палочка, Stop Record, либо нажмите на клавишу Delete. Если вы сделали все правильно, то вам напишет Completed GoTV Demo. Давайте затестим ее. Нажмите Shift плюс F2 и Load. В этой папке должна была появиться демка. Если ее нет, то перейдите на слой выше, нажав на эту кнопку, снова зайдите в папку CSGO и демочка тут как тут. Открываем ее. Замечательно, все работает. Все демки вы можете найти в папке MIGI CSGO. А что делать, если демка не запускается? Все очень просто. Чтобы избавиться от этой проблемы, вам нужно всего-навсего переименовать ее на что-нибудь подлиннее. Но учтите, что можно использовать только английские символы, цифры и нижние палочки. Никаких пробелов, восклицательных знаков, русских символов и прочее быть не должно. С базовой информацией разобрались. Давайте перейдем к самому интересному, а именно к плагинам. Если мы их отдельно скачаем, то работать они, к сожалению, не будут. Поэтому для начала нам придется установить два ядра, которые будут обеспечивать работу наших плагинов. Первое ядро называется SourceMod. Переходим вот по этой ссылке и жмем на огромную кнопку Windows, чтобы начать загрузку. Папки KFG и Addons, которые находятся в скачанном архиве, перекидываем вот по этому пути. MIGI CSGO. Смотрите, не перепутайте. После этого в папке Addons появятся две папки SourceMod и MetaMod. Многие из вас уже знают, что для того, чтобы MIGI аддоны работали, перед их названием должен быть префикс P нижняя палочка. Но не в этом случае. Эти две папки переименовывать не надо. Если заглянуть в папку MetaMod, то можно сказать, что она пустая. Да, MetaMod это второе ядро, и мы его должны скачать отдельно. Переходим по новой ссылке и снова жмем на иконку Windows. Здесь она уже зеленого цвета. Эти сайты очень похожи, смотрите, не перепутайте. Извлекаем папку Addons в папку MIGI CSGO. После всей проделанной работы в папке Addons будут находиться две папки SourceMod и MetaMod, а также два белых файла MetaMod. Прекрасно, ядра установлены. Но, к вашему огромному несчастью, это еще не все. Плагины-то работать будут, но доступа к ним вы иметь не будете. Чтобы этот доступ получить, в настройках ядра нужно будет выдать себе админку. Повторяйте за мной. Первое. Вам нужно будет узнать свой Steam ID. Его можно узнать на сайте steamid.io. Он потребует от вас адрес своей Steam странички. Чтобы его узнать, вам нужно зайти в Steam, перейти в свой профиль, кликнуть правой кнопкой мыши, к примеру, по аватарке, и нажать «Скопировать адрес страницы». Этот адрес вставляйте в строчку «Input» и жмите «Lookup». И вот ваш Steam ID, самый первый в списке. Он будет выглядеть у вас очень похоже. Оставляем этот сайт открытым и переходим ко второму шагу, а именно к выдаче самой админки. Заходим в папку MIGI, CSGO, Addons, SourceMod, Configs и начинаем редактировать файл
admin simple ini. Листаем в самый низ и на новую строчку вставляем вот эту штуку. Вместо Steam ID, который здесь указан, вставляете свой. То есть заходите обратно на сайт steamid.io, копируете оттуда Steam ID и вставляете вместо моего. Не забудьте сохранить конфиг. Если кто-то до сих пор не понял, то данной строчкой вы выдали своему аккаунту самые крутые права администратора. Самое скучное позади. Давайте же установим наш самый первый и самый крутой плагин под названием Bot Mimic. Он позволит нам управлять ботами. А если точнее, то мы сможем сделать так, чтобы боты повторяли наши движения. Переходим вот по этой ссылке. Нас перекинет на страницу с плагином. Сайт, на котором мы сейчас находимся, называется Allied Modders. Это форум, на котором люди делятся своими плагинами для CSGO и других игр от Valve. Листаем вниз и качаем файл Bot Mimic, просто нажав на него. Заходим в папку MIGI, CSGO, Addons, Source Mod и перекидываем сюда содержимое архива, а именно эти три папки. Мы только что установили Bot Mimic плагин в ядро Source Mod. Давайте я вам об этом ядре немного расскажу. В папке Plugins находятся сами плагины. Они имеют формат .smx. В папке Scripting находятся исходные коды плагинов. Они имеют формат .sp. Если вы разбираетесь в программировании, то можете отредактировать один из кодов и скомпилировать его. Другими словами, превратить в плагин, переместив его в compile.exe. Образовавшийся плагин появится в папке compiled. Чтобы он заработал, его нужно будет перекинуть в папку plugins. Ну и в остальных папках хранятся конфиги плагинов, их кэш и всякая другая всячина. На этом пока все. Давайте затестим плагин. Заходим в CSGO через MIGI, активируем fake config менюшки игры, чтобы получить доступ к записи демо, и заходим на карту. Пока что на дефолтную по типу Миража, так как на воркшоп картах данный плагин работать не будет. Я покажу, как это пофиксить, но позже. Выбираем команду, прописываем fake config еще раз, чтобы активировать разминку, и кикаем ботов на backspace. Закупаюсь на F2, если хочу рифл, либо на F3, если авик. Можно и через buy меню, разумеется. Далее вырубаю God Mode, нажав на T. Его нужно будет активировать всего один раз. Он сбрасывается только при перезаходе на карту, либо нажатием клавиши T еще раз. Теперь можно начать запись движения для ботов. Жмем H и открывается Bot Mimic меню. Здесь можно начать запись. Я обычно сначала представляю, как примерно будет выглядеть момент. И записываю повку, стреляю в воздух, примерно представляя, откуда будут выбегать боты. Это пригодится для синхронизации остальных ботов, чтобы они в тайминг выходили на нужные позиции. Перед началом записи я обычно всегда замедляю время, нажав на переднюю боковую кнопку мыши. Так будет комфортнее. Если вы меняли бинт для замедления, то юзайте свой бинт. Все, жму 1, чтобы начать запись движения, и начинаю двигаться так, как это бы выглядело на финальной демке. Если что, в таком режиме нельзя переключать оружие на цифры. Нужно будет юзать колесо. Я закончил делать момент, жму 2, чтобы сохранить движение, и отключаю замедление, нажав на боковую кнопку мыши еще раз. Снова захожу в меню, нажав на H. Как видите, образовалась категория Default. В ней хранится наш записанный момент. В менюшке жмем 2 и добавляем к этому моменту бота, который будет его повторять. Если вы его убили, то удерживайте Q и он возродится. Но сейчас он нам не нужен, поэтому жмем K, чтобы его убить. Если мувмент не получился, то его можно удалить, нажав в менюшке цифру 6. Если получился, то желательно его переименовать на POV, чтобы потом не запутаться. Для этого в менюшке нажмите 5 и впишите в чат название для движения. Все, теперь нужно записать движение для врагов. Становимся в рандомную позицию, замедляем время, удерживаем Q, и как только бот возродился, сразу же жмем на колесо мыши, чтобы начать запись движения, и идем в нужную позицию. К счастью, я попал в тайминг. Прыгаю еще пару секунд, заканчиваю запись и добавляю на нее врага, в моем случае террориста. Киляем ботов, ждем пока крестики на радаре не исчезнут и возрождаем их.
Прекрасно видно, что тайминг пойман. Записываем еще одного врага. Делаем абсолютно то же самое. Киляем ботов, замедляем время, ждем пока крестики на радаре не исчезнут, возрождаем ботов и сразу же начинаем запись на колесико. Кстати, чтобы бот, повторяющий движение, не мусорил оружиями, я вам советую в самом начале проскроллить все пушки. Так он их сразу все закупит, и мусор останется вне зоны видимости. Удачный тайминг пойман. Заканчиваем запись и добавляем на нее врага. С третьим врагом делаю то же самое. После того, как все враги засинканы, я отрубаю самого первого бота, который имитировал движение повки. Для этого жму H, ищу здесь движение моей повки и жму цифру 3. Далее киляю всех ботов и теперь своими руками пытаюсь убить всех врагов по таймингу. Возрождаю их, удерживая Q, и начинаю стрелять. Если вы не попадаете в тайминг, то удаляйте момент, который мешает вам это сделать, и запишите его еще раз. Если же все топчик, то теперь можно записать момент для союзников. Над ним я обычно вообще не запариваюсь, просто рандомно бегаю и стреляю в воздух. Во время всего этого процесса у вас может крашиться игра. Если вас выкинуло на рабочий стол, то просто перезайдите в игру. Если же у вас намертво зависла игра и вы ничего не можете сделать, тогда перезагрузите компьютер и снова зайдите в игру. В основном игра крашится из-за ботов, потому что они очень сильно нагружают компьютер. Так что убедитесь, что боты, которые не задействованы плагином Bot Mimic, кикнуты. И еще ни в коем случае не начинайте запись движения с выдернутой чекой гранаты. Если вы так сделаете и попытаетесь добавить к этому движению бота, то ваша игра крашнется. Как все записи готовы, можно начать записывать демку. Я жму F1, чтобы рестартнуть раунд и избавиться от валяющихся оружий. Становлюсь в нужную позицию, замедляю время и пишу TV нижняя палочка record и любое название для демки. Если консоль выдает GoTV is not active, значит вы забыли активировать конфиг в менюшке. Команда TV Enable 1 должна быть активирована до захода на карту. У меня все отлично. Я возрождаю ботов и киляю их. Главное мышкой плавно двигать, иначе потом, если врубить нормальную скорость на демке, прицел будет дергаться. После убийств советую еще пару секунд побегать по карте, чтобы вам потом было удобно эдитить эту демку. И советую запомнить еще две важные вещи. Первое. Ни в коем случае не отключайте замедление во время записи демо, так как тоглы времени отражаются на демке. Если вы зайдете через хлое на демку, то на ней без вашего ведома будет переключаться время в тех моментах, когда вы переключали его на самой демке. И вторая. Чтобы демка не забагалась, вы обязательно должны убить парочку ботов, иначе она будет сильно тормозить. Все, заканчиваем запись демо, прописав TV нижняя палочка Stop Record, либо нажав кнопку Delete. Давайте затестим ее. Нажмите Shift плюс F2 и Load. В этой папке должна была появиться демка. Открываем ее. Отлично, все работает. Все демки вы можете найти в папке MIGI CSGO. А что делать, если демка не запускается? Все очень просто. Чтобы избавиться от этой проблемы, вам нужно всего-навсего переименовать ее на что-нибудь подлиннее. Но учтите, что можно использовать только английские символы, цифры и нижние палочки. Никаких пробелов, восклицательных знаков, русских символов и прочее быть не должно. А где хранятся движения для ботов, которые мы записывали? Записи моментов хранятся вот здесь. MIGI, CSGO, Addons, Source Mode, Data, Bot Mimic. Вот наша категория Default. В ней папка с названием карты, на которой мы записывали момент. И уже в ней те самые записи движений. Я обычно после записи момента захожу в категорию Default, создаю здесь папку с названием момента, перекидываю туда карту, на которой были записаны эти моменты, и только что созданную папку перекидываю на слой выше. То есть теперь у нас две категории. Одна кастомная, которую мы только что создали, другая дефолтная, которая сейчас пустая. Перезаходим в игру и видим, что в Bot Mimic меню образовалась наша кастомная категория, в которой хранятся наши записанные движения.
Если мы начнем запись мувмента, он будет рекаться в категорию Default. Такие махинации с категориями позволят вам держать все в чистоте и не запутаться при записи следующей демки. А сейчас я вам покажу, как пофиксить воркшоп карты, чтобы на них работал плагин Bot Mimic. Для тех, кто не знает, для того, чтобы найти воркшоп карты, нужно зайти в Steam, навестись на сообщество и зайти в мастерскую. В поиске пишем Counter-Strike Global Offensive, после наводимся на кнопку «Просмотреть» и выбираем карты. Все сортируйте по самым популярным и качайте любые понравившиеся. Напоминаю, на картах из мастерской Bot Mimic плагин не работает, и сейчас мы это будем исправлять. Сначала нужно будет скачать разжималку CSGO карт. Она называется BSP Source. Переходим на сайт и качаем вот этот zip файл. Создаем для этой программы пустую папку и перекидываем туда содержимое архива. Как видите, у этой программы jar формат, а значит, просто так вы ее не откроете. Чтобы ее запустить, вам придется установить Java. Переходим на официальный сайт и жмем кнопку Download Java. Открываем установщик и жмем кнопку Установить. После установки открываем программу BSP Source Jar. Далее переходим в папку CSGO, Maps, Workshop и ищем здесь нужную нам карту. Я выберу зимнюю Verpass, который я недавно скачал. Для новичков объясняю. Карты CSGO имеют формат BSP. Перетаскиваем эту BSP карту в нашу разжималку. Далее в категории Other ставим Extract Embedded Files, чтобы разжималка полностью разжимала содержимое карты. Возвращаемся в Files, жмем Decompile и Save. После того, как увидите строчку Processed File in Second, программу можно закрывать. Как видите, рядом с картой появилась папка. В этой папке хранится все содержимое карты. Копируем нашу BSP карту, заходим в образовавшуюся папку Maps и вставляем ее. Переименовываем карту на уникальное название, которое не используется CSGO. Если не хотите проблем, то придерживайтесь следующего формата. Вначале ставьте нижнюю палочку, далее пишите кратенькое название карты. У меня это Winter Overpass. Ставьте еще одну нижнюю палочку и пишите ваш ник. Так ваше название будет 100% уникальным, а также вы сможете без проблем делиться демками. Я покажу, как правильно это делать ближе к концу ролика. Точно такое же название я даю KV файлу, отвечающему за модельки персонажей, которые будут использоваться на карте. После этого нужно еще будет отредактировать KV файл с помощью блокнота. Здесь вместо старого названия карты вписываем наше новое. Сохраняем. Такое же название нужно дать и nav файлу, который отвечает за перемещение ботов по карте. Теперь переходим в папку Resource Overviews. Это радар карты. Здесь точно так же меняем название, оставляя конечные надписи радар и радар Spectate в названии картинок. В TXT файле тоже меняем старые названия карты на наши новые. Все, копируем эти Maps и Resource и вставляем их в папку CSGO. Готово! Заходим в игру через MIGI, активируем Fake Config и в консоли пишем map и название, которое вы придумали этой карте. Снова активируем конфиг, кикаем ботов, покупаем авик и видим, что в линзе у нас отображается Vertigo. Это значит, что отражения на карте сломаны. Их можно починить с помощью двух команд. Первая — Building CubeMaps 1, которая выключит ЦК, и Build CubeMaps, которая как раз и пофиксит все отражения. После ее ввода на экране начнется эпилепсия. Игра может крашнуться, это нормально. В таком случае нужно будет перезайти на карту и прописать эти команды еще раз, либо поставить Full HD разрешение. Иногда бывает так, что некоторые карты всегда крашат игру. На них пофиксить отражение у вас не получится. У меня, к счастью, все пофиксилось. Понял я это по линзе в авике. В ней отражается карта, на которой я сейчас нахожусь. Значит, все отлично. На этом настройка карты полностью завершена. Теперь я могу спокойно рекать мувмент ботов, как и на Мираже. Кстати, если вам лень искать и фиксить кастомные карты, то можете скачать мои CSGO демки. Вместе с ними я прикрепил очень много красивых CSGO карт.
Самому важному мы научились, но согласитесь, все равно как-то скучненько. Поэтому сейчас мы скачаем плагины, которые позволят нам играть с любыми ножами, перчатками и скинами. Первый плагин называется Weapons and Knives. Он позволит нам менять ножи и скины. Переходим на сайт, листаем самый низ и жмем Download Latest. Нас перекинет на GitHub. Здесь уже качаем weapons.zip. В архиве находятся две папки, KFG и Addons. Значит, их надо перекинуть в папку MIGI CSGO, потому что именно здесь находятся папки с таким же названием. Но это еще не все. Для того, чтобы этот плагин работал, мы должны установить расширение Ptah. Переходим на сайт Ptah и кликаем на самую верхнюю левую кнопку, которая находится под надписью Windows. В архиве находится папка Addons. Значит, ее нужно перекинуть в папку MIGI CSGO. И сразу же скачаем плагин, который позволит нам поиграть с крутыми перчатками. Переходим на сайт, листаем вниз, жмем Download Latest и на GitHub качаем glows.zip. Видим знакомые папки. Их надо закинуть в папку MIGI CSGO. Но это тоже еще не все. Чтобы все наши скины отображались в игре, нам нужно зайти в папку MIGI, CSGO, Addons, SourceMod, Configs и открыть Core KFG. Пролистать вниз и напротив букв Follow CSGO Server Guidelines написать No. Английскими символами, разумеется. Не забудьте сохранить файл. Заходим в игру, активируем Fake Config менюшки, заходим на карту, снова активируем Fake Config и закупаем оружие. Для того, чтобы сменить скинчику оружия, достаточно в чат прописать восклицательный знак VS, что расшифровывается как Weapon Skin. Вылезет простая менюшка. Выбираете оружие, на котором хотите поменять скин, и выбираете этот самый скин. Я, к примеру, хочу себе Авик Принц. Красотень! А теперь ножичек. Для этого пишем в чат восклицательный знак Knife. Я выберу себе керамбитик. И сразу же поставлю ему скин Рубин. Для этого пишу восклицательный знак VS, выбираю керамбит и здесь Doppler Ruby. И наконец перчатки. Пишем в чат восклицательный знак Glows и выбираем команду, у которой хотим поменять перчи. Я выберу тип перчаток Hydra и скин Chart. Вот это другое дело. С такими скинчиками убивать ботов одно удовольствие. И самое классное, что все эти скины будут отображаться на демке. Хочу вас уберечь от одного бага. Если вы обратно поставите дефолтные перчатки, то ваши руки станут невидимыми. Чтобы это безобразие исправить, нужно всего лишь перезайти на карту. И еще, если вы хотите поменять серверный нож через nskins, то нужно указывать xuid равный нулю. nskins это скинченджер для демок. Вот у меня был керамбит Ruby. Отматываю демку назад, чтобы применить изменение nskins. И вуаля, у меня Bayonet Emerald. Как установить nskins, я показывать не буду, так как это не является целью данного туториала. А сейчас я вас научу менять модельки игроков. Этот раздел будет немного продвинутым, так что если он вас не интересует, то советую его промотать и не забивать себе голову. Кто остался, продолжаем. Для начала вам нужно будет включить видимость расширений у файлов. Для этого переходим в параметры папок, вид, и здесь снимаем галочку напротив строчки «Скрыть расширение файлов». Теперь мы видим расширение файлов. Они написаны после точки. К примеру, у этого текстового файла расширение txt. Так, сначала научимся менять модельки игроков на кастомных картах без каких-либо плагинов. Под кастомными картами я подразумеваю карты, которые находятся в папке CSGO Maps, и чье название отличается от официальных CSGO карт. К примеру, зимний оверпасс, который мы недавно фиксили, это кастомная карта. Да-да, не workshop карта, а именно кастомная, так как она больше не находится в папке workshop, а значит, теперь она с ним никак не связана. Официальную карту мы тоже можем сделать кастомной. Для этого всего лишь нужно ее продублировать. Ctrl-C, Ctrl-V. И придумать ей любое уникальное название. Вспоминаем формат, которому я вас учил. Ставим нижнюю палочку, пишем название карты,
снова нижнюю палочку и ваш ник. Готово. Так как же нам модельки-то поменять? В этом нам поможет KV файл. У нас его нет, поэтому придется сделать. Создаем текстовый файл, пишем название карты, на которой мы хотим поменять модельки. У меня это Mirage Riki. И после точки пишем KV. Жмем Enter. Начинаем редактировать этот файл. Сюда нужно будет вставить кое-какой скрипт. Он находится на сайте Valve. Вот он справа. Копируем и вставляем в наш KV файл. Вместо TheExample пишем название вашей карты. Оно должно совпадать с именем файла. У меня это Mirage Riki. И теперь давайте немного проанализируем код. T-Models — это команда террористов. И в фигурных скобках указаны 5 разных моделек для террористов. В данном случае это анархисты. CT-Models — это команда контртеррористов. В фигурных скобках указаны 5 разных моделек для контртеррористов. В нашем случае подразделение SWOT. Если мы сейчас сохраним файл, то при заходе на карту за террористов у нас будут анархисты, а за контртеррористов SWOT. Но допустим, что мы хотим другие модельки. Для этого заходим все на тот же сайт Valve, листаем вниз и выбираем модельки по вкусу. Например, я хочу, чтобы у меня за КТ было 2 модельки FBI и 3 модельки Gigan. Поэтому я сначала копирую 2 любые модельки FBI, вставляю их вместо 2 моделек SWOT, затем копирую 3 любые модельки Gigan и вставляю их вместо 3 оставшихся SWOT. А за террористов я хочу, к примеру, Балканов. Копирую все 5 моделек и вставляю вместо анархистов. Я вам советую держать баланс 5 террористов, 5 КТшников. Если вы пишете слишком много моделек, то у вас может ничего не сработать. Теперь мы точно закончили. Сохраняем файл и заходим в игру. Активируем fake config, заходим на карту, у меня это Mirage Riki, выбираем команду, и бамц, игра начала жутко тормозить. Что же случилось? Не бойтесь, игра начала тормозить, потому что начал генерироваться nav файл. Другими словами, сетка навигации для ботов, чтобы они знали, куда им идти. Обычно этот файл уже автоматом сгенерирован, но так как мы просто скопировали уже готовую карту, то у нас никакого nav файла не было. Увидеть прогресс генерации этой сетки можно в консоли. Как все закончится, нас закинет на Dust 2. Не знаю, почему Valve так гениально сделали. Возвращаемся обратно на нашу карту. Тадамс! Вот и наши модельки, которые мы указали в KV файле. Если хотите другие модельки, то снова редачьте KV файл и полностью перезаходите в игру. Пока вы еще не вышли из игры, возьмите авик и посмотрите на линзу. Если в ней отображается не та карта, на которой вы сейчас находитесь, значит отражения на карте сломаны. Поэтому прописываем 2 команды. Первая — Building Cube Maps 1, которая выключит ЦК. И вторая — Build Cube Maps, которая и пофиксит все отражения. Игра может крашнуться, это нормально. В таком случае нужно будет перезайти на карту и прописать эти команды еще раз. Либо поставить Full HD разрешение. Иногда бывает так, что некоторые карты всегда крашат игру. На них пофиксить отражение у вас не получится. У меня, к счастью, все пофиксилось. В линзе авика теперь отражается карта, на которой я сейчас нахожусь. Давайте теперь сделаем что-нибудь полегче. Например, установим плагин, позволяющий нам менять агентов в CSGO. Переходим на этот сайт, листаем вниз и качаем плагин, нажав на кнопку Direct Download. И тут уже архив выглядит немного необычно. В нем мы видим вот такое чудо. Если вы помните, то я вам рассказывал, что файлы с расширением SMX — это плагины, а файлы с расширением SP — это исходные коды этих плагинов. В общем, нам нужно будет перейти в папку MIGI, CSGO, Addons, SourceMod, Plugins и перекинуть сюда 2 белых файла с расширением SMX. Исходные коды плагина меня не интересуют, поэтому я их не перекидываю. Заходим в игру, пишем чат восклицательный знак Agents, выбираем команду, у которой хотим изменить агента, у меня это террористы, и выбираем агента по вкусу. Ну вот, Sir Bloody прикольный. Пришло время показать вам еще один бинт. Если вы нажмете правый Shift, то перейдете в режим от третьего лица сзади. Если нажмете еще раз, то получите вид спереди. Ну и если еще раз, то вернетесь в режим от первого лица. Но это еще не все.
Если вы обратно зайдете в режим от третьего лица и нажмете Enter, то перейдете в особый подрежим Maya. В нем ваша камера всегда будет смотреть в одну сторону, а все повороты мышки будут отражаться лишь на персонаже, которым вы управляете. Если вы хотите сменить угол обзора, то зажмите Alt и двигайте камеру зажатой левой кнопкой мыши. Если хотите приблизить или отдалить камеру, то зажмите Alt и двигайте камеру зажатой правой кнопкой мыши, вперед или назад. Чтобы выйти из режима Maya, снова нажмите Enter. И чтобы обратно перейти в режим от первого лица, поспамьте правый Shift. Режим от третьего лица поможет вам детально рассмотреть вашего персонажа и его анимации. Поэкспериментируйте с этим и, возможно, придумаете идею для пролетки. Если что, то этот режим от третьего лица никак не влияет на демку. Так что если хотите, то можете прям с ним демку записывать. Ничего страшного не произойдет. А теперь я вам покажу, как поиграть за Хутао или любую другую кастомную модельку. Для начала вам нужно будет установить плагин Player Skins. Заходим на сайт, листаем вниз и качаем самую последнюю версию. На данный момент это 5.0.1. В архиве находится папка Addons, значит кидаем ее в папку Mickey CSGO. Перезаходим в игру, потом заходим на карту, чтобы образовался конфиг для этого плагина. И выходим. Сразу же идем в папку Mickey CSGO KFG, Source Mod и открываем файл configs player skin. И здесь у параметра smRoundTimeout ставим значение на 0, чтобы вы могли менять скины без ограничения по времени. Помимо этого, вам еще нужно будет установить расширение ArmsFix. Без него у вас не будут работать кастомные руки. Переходим на сайт и качаем вот этот DLL файлик. Его перекидываем в папку Mickey CSGO Addons Source Mod Extensions. После чего здесь же создаем текстовый файл и называем его armsfix.autoload. Здесь очень внимательно с названием. Учитывайте все заглавные буквы. На этом установка плагина завершена. Осталось только скачать и установить кастомные модельки. Для начала перейдем в папку Mickey CSGO Addons Source Mod Configs и откроем skin.ini. Здесь мы будем настраивать наши модельки. Давайте же их скачаем. Найти вы их сможете на GameBanana и GamerLab. Зайдем, к примеру, на GameBanana. Здесь много прикольных моделек, но мне нужна только Хутао. Кликаем на нее и жмем кнопку Download. В архиве, как правило, всегда будут находиться две папки Models и Materials. Их нужно будет закинуть в обычную папку CSGO. Не в папку Mickey, а именно в обычную папку CSGO, не перепутайте. В архиве заходим вглубь папки Models, пока не наткнемся на вот такие файлы. Запоминаем путь и идем по нему, но уже в папке CSGO. Отлично! Заходим обратно в блокнот и начинаем редактировать файл skin.ini, который мы недавно открывали. Сюда уже вписан готовый скрипт для добавления кастомной модельки. Нам всего лишь нужно немного отредактировать значение. В AnyName пишем любое название для своей модельки. У меня это Хутао. А теперь настраиваем параметры этой модельки. Name — это имя. В значение этого параметра я снова вписываю имя модельки. Хутао. Параметру skin нужно будет указать путь к скину Хутао. Возвращаемся к папке, которую мы открывали, и анализируем. Скин модельки хранится в формате MDL. У нас здесь два файла MDL. Один имеет название модельки, а другой название модельки плюс слово arms. Arms — это руки. А значит, скин Хутао хранится вот в этом файле. Заходим в его свойства, безопасность и копируем к нему путь. Этот путь вставляем в значение параметра skin и обрубаем начало пути так, чтобы он начинался с папки models. Далее идет параметр arms. Как вы уже догадались, сюда нужно указать путь к рукам модельки. Возвращаемся к папке и уже выбираем MDL файл, в названии которого присутствует слово arms. Заходим в его свойства, безопасность, копируем путь, вставляем его в значение параметра arms и обрубаем начало пути так, чтобы он начинался с папки models. Параметр team. Если поставить цифру 2, то моделька будет доступна только террористам. Если 3, только контртеррористам. Мы же хотим, чтобы моделька была доступна за обе стороны,
поэтому оставляем значение пустоту. Параметр flag говорит, кому доступны кастомные модельки. Если поставить букву Z, то она будет доступна только админам. Но мы играем на локалке, так что мы хотим, чтобы она была доступна всем. Поэтому оставляем в значении этого параметра пустоту. Далее идет UID. Это ID-шка. Просто напишите сюда название вашей модельки. И, наконец, Cat Group – это категория, в которую вы хотите поместить модельку. По дефолту категории отключены, так что оставляем в значении этого параметра пустоту. Мы успешно добавили Hutao. Давайте сохраним файл и установим еще одну модельку, чтобы вы точно усвоили информацию. Снова заходим на GameBanana и ищем новую модельку. Вот, например, какая-то зеленая девка Коиши Ебоши. Выглядит неплохо. Качаем ее. Перекидываем содержимое архива в папку CSGO. В архиве заходим вглубь папки Models. Запоминаем путь до этих файлов и идем по нему же уже папки CSGO. Вот и файлики. Заходим обратно в блокнот. Копируем наш код с моделькой Hutao и вставляем его на следующей строчке. Вот так. Смотрите здесь осторожнее. На последних двух строчках всегда должны быть две фигурные скобки. Итак, редактируем второй код. Вместо Hutao везде пишем название нашей новой модельки. Ее зовут Коиши, поэтому я так и пишу. Указываем путь к ее скину. Это MDL файл без слова arms. Вот он. Заходим в свойства файла, безопасность и копируем путь к нему. Вставляем его в значение параметра skin и обрубаем начало пути так, чтобы он начинался с папки models. Параметру arms указываем путь к рукам, то есть к файлу MDL, у которого в названии присутствует слово arms. Заходим в свойства, безопасность и копируем путь к нему. Вставляем его в значение параметра arms и обрубаем начало пути так, чтобы он начинался с папки models. Осталось поменять UID на имя модельки. У меня это Коиши. Фух, вроде справились. Сохраняем файл и заходим в игру. Активируем fake config менюшки, заходим на карту и активируем конфиг в игре. Уже видим побочный эффект от расширения ArmsFix. У КТшников пропадают руки. Но не бойтесь, это только от первого лица. От третьего все нормально. Чтобы выбрать кастомный скин, пропишите в чат восклицательный знак skins, либо нажмите клавишу I. И вот наши две девочки. Давайте выберем Hutao. И о чудо, мы превратились в хозяйку ритуального бюро Ваншен в 77-м поколении. Если у вас забагались руки, то в плагине Gloves поставьте дефолтные перчатки и заново примените кастомную модельку. А теперь выберем Коиши Ебоши. Тоже неплохой скинчик. Ну прям вообще зеленый и даже немного оранжевый. Хочу вас предупредить, что после каждого перезапуска раунда скин багается, и его нужно заново выбирать. Поэтому вам придется нажимать I и снова выбирать нужный скин. Давайте для теста зарекаем демочку. Вот так она выглядит. Все работает. После того, как вы наиграетесь с кастом-модельками, вы скорее всего захотите отключить этот плагин, так как он удаляет руки контртеррористам, и это не круто. Для того, чтобы его отключить, зайдите в папку MIGI, CSGO, Addons, SourceMod, Plugins и плагину playerskin.smx в конце припишите off, ну или любые другие рандомные символы. Главное, чтобы пропало расширение SMX. После этого перейдите в папку Extensions и сделайте то же самое с файлами ArmsFix. У них точно так же в конце припишите off. Поздравляю, PlayerSkin плагин отключен. Если захотите его обратно включить, то просто сотрите все надписи off, которые вы только что приписали. Все крупные плагины мы рассмотрели. Теперь можно пройтись по полезным мелочам. Начнем с конфига items. Здесь написаны бинды для выдачи различных предметов. К примеру, если вам нужен коллаж за КТ, то можете просто написать в консоли AK. Или же, если нужен револьвер, а у вас стоит дигл, то просто напишите R8. Такие мини-сокращения я сделал для каждого оружия в игре. Для плагина, который позволяет выбирать ножи, я тоже сделал пару сокращений. Например, пишем M9 и выбирается M9.
Если нужного ножа нет в списке, то можете нажать левую квадратную скобку, и откроется меню с ножами. Кстати, если нажмете правую квадратную скобку, то откроется меню с перчатками. Это я прям для самых ленивых сделал. Ну и конечно же я добавил всякие спешл предметы. Чтобы они работали, вам нужно выбрать свой дефолтный нож. Теперь можно выдать себе, к примеру, золотой нож, прописав Gold. Вот так он выглядит. Или же руки, прописав Fizz. Чтобы избавиться от этих рук, придется перезапустить раунд, то есть нажать F1. Остальные предметы посмотрите сами. Теперь посмотрим на конфиг MISC. В нем находятся различные команды для гравитации. Первая из них это SV Gravity. Она отвечает за гравитацию всего, что есть на сервере. Чем ниже ее значение, тем гравитация ниже. Чем выше, тем выше. По дефолту ее значение равно 800. Я хочу уменьшить гравитацию, поэтому пишу SV Gravity 400. И вот мы как на Луне. Учтите, данная команда остается на демке. Смотрим дальше. Команда KL Ragdoll Gravity. Как видно из названия, эта команда отвечает за гравитацию трупов. По дефолту ее значение равно 600. Я хочу, чтобы трупы улетали в небо, поэтому я ставлю отрицательную гравитацию. Для этого пишу KL Ragdoll Gravity минус и, например, 100. Теперь трупы врагов улетают в небо. В отличие от предыдущей, эта команда не будет отображаться на демке. Но, если что, то вы можете ее изменить прямо на самой демке. И финальная команда KL Fizz Timescale. Она отвечает за скорость падения трупов. По дефолту ее значение равно единице. Я хочу, чтобы трупы очень медленно падали, поэтому пишу KL Fizz Timescale 0,1. И они действительно стали падать в разы медленнее. Эта команда, как и KL Ragdoll Gravity, не отображается на демке, и ее точно так же можно изменить на самой демке. Сбросить все эти замечательные команды вы можете, прописав в консоль reset MISC. Ну и еще две мелочи. Если вам не нравится, что у вас включен центральный прицел на снайперках, то пропишите снайпер. Чтобы обратно включить, снова пропишите снайпер. И если хотите видеть, куда полетит граната, пропишите nade. Чтобы отключить, снова пропишите nade. Эти две команды не отображаются на демке, так что можете спокойно их юзать. Если вы начнете записывать демки, то рано или поздно осознаете, что у револьвера остался разброс на правой кнопке мыши. По какой-то причине консольными командами такой разброс не убирается. Но я нашел другой способ, как это сделать. Заходим в папку CSGO, Scripts, Items. Здесь мы видим файл itemsgame.txt. В нем хранятся настройки всех оружий CSGO. Их разброс, скорострельность, количество патрон и многое другое. Создаем резервную копию этого файла и открываем оригинал. В редакторе жмем Ctrl плюс F. Вставляем сюда Weapon, револьвер, Prefab и ищем. Наш текстовик нашел эту строчку. Теперь листаем вниз и ищем здесь параметр Spread Alt. У него меняем значение 68 на 0. Этот параметр как раз и отвечает за разброс правой кнопки мыши револьвера, и мы только что свели его силу к нулю. Сохраняем файл, заходим в Miki и здесь обязательно жмем Update Build. После этого заходим в игру и радуемся читерному револьверу. Но учтите, что с измененным файлом itemsgame вы не сможете зайти на сервера, защищенные ваком. Так что если вам хочется поиграть, то воспользуйтесь резервной копией, которую мы создали. Для этого переместите текущую версию файла в какую-нибудь папку и переименуйте резервную копию на itemsgame. Или если вам лень разбираться с резервными копиями, то просто проверьте игру на целостность файлов, и у вас все восстановится. Чтобы это сделать, зайдите в Steam, зайдите в свойства игры, локальные файлы и нажмите огромную кнопку «Проверить целостность файлов». Снова возвращаемся к плагинам, на этот раз к мелким. Первый плагин называется Weapons Cleanup. Он будет очищать карту от дропнутых оружек, гранат и остальных предметов каждые несколько секунд. Как по мне, это must-have штука, потому что много дропнутых оружек понижают FPS и увеличивают шанс краша игры.
А с этим плагином такого не будет. Переходим на сайт, листаем вниз и жмем Direct Download. Папку Addons перекидываем в папку MIGI CSGO. Вот я в игре, бросаю предметы на пол, ускоряю время и вижу, что они пропали. Плагин действительно работает. Чтобы настроить интервал очистки предметов, зайдите в FakeFG, который находится в папке CSGO KFG. Найдите здесь категорию Plugins и чуть ниже будет строчка SM BareArms Interval. В текущий момент стоит цифра 30, значит очистка будет происходить каждые 15 секунд. Если хотите, чтобы предметы очищались, например, каждые 10 секунд, то поставьте здесь цифру 20. Все, сохраняем конфиг и заново активируем его в игре, нажав на F1. Все должно прекрасно работать. Второй плагин называется Damage Mod. Он позволит нам увеличивать либо уменьшать урон оружий. Переходим на сайт и жмем Get Plugin. У нас скачался плагин в чистом виде. Его нужно закинуть в папку MIGI, CSGO, Addons, Source Mod, Plugins. Теперь мы можем прописать в консоль Damage, нижняя палочка, название оружия и множитель урона. Давайте, например, увеличим урон диглу в 10 раз. Для этого пишем Damage, нижняя палочка, Deagle 10. После этого наш Deagle будет вырубать всех врагов с одной тычки. А теперь увеличим урон М-ки. Для этого пишем Damage, нижняя палочка, М4А1 и 30. Просто усыпительная эмочка у нас получилась. А сейчас немного про демки. Если вы хотите поделиться демкой, то убедитесь, что вы прикрепили все кастомные штуки, которые использовали на ней. Это могут быть кастомные карты, кастомные модельки игроков, либо же аддоны MIGI по типу бензопилы. Если вы их не прикрепите, то у другого человека не будет запускаться ваша демка. Автоматически у него ничего закачиваться не будет. Вот у меня есть смешная демочка. Она начинается на 400 тике. Здесь есть все. И кастомная карта, и хутао, и аддон на миниган. Давайте я вам покажу на практике, как поделиться такой демкой, чтобы у других все открывалось и ей было удобно пользоваться. Для начала создадим пустую папку. Я назову ее Demo Pack. В нее будем складывать все нужное. Начнем с демки. Создаем папку Replace и вставляем в нее нашу демку. Теперь нужно правильно назвать демку. Я вам советую придерживаться следующего формата. Вначале пишите тик, на котором произошел момент, далее количество киллов, которые вы сделали, название оружия, из которого были сделаны убийства, фишка демки, например, джампшот или дабл, название позиции, с которой были совершены убийства, и, наконец, название карты, на которой был сделан момент. Если будете придерживаться такого формата, то упростите жизнь и себе, и людям. Если вы использовали кастомную карту, то прикрепляем ее. Под кастомными картами я подразумеваю карты, которые находятся в папке CSGO Maps, и чье название отличается от официальных CSGO карт. У меня был кастомный зимний Overpass. Копирую саму карту и файлы, которые ей принадлежат. Возвращаюсь в папку Demo Pack, создаю папку Maps и вставляю сюда содержимое карты. Карту-то мы перекинули, но ведь еще остался и радар. Он находится в папке CSGO, Resource, Overviews. Ищу здесь файлы с названием моей карты. Вот они. Копирую их. Возвращаюсь в папку Demo Pack, создаю папку Resource, внутри нее Overviews и в самую глубь вставляю наш радар. Как вы уже догадались, я воссоздаю директории игры, для того, чтобы все это потом можно было удобно установить. Теперь вспоминаем, использовали ли вы кастомные модельки игроков. Если да, то заходим в папку CSGO. Все модельки кастомных игроков и их текстуры хранятся в папках Models и Materials. Я юзал хутао, поэтому копирую две эти папки и вставляю в нашу папку Demo Pack. Теперь в двух этих папках ищу хутао и удаляю ненужные папки. И, наконец, вспоминаем, использовали ли вы аддоны MIGI, позволяющие выдавать уникальное оружие по типу минигана или бензопилы.
У меня был миниган, поэтому захожу в папку Migi, CSGO, Addons и копирую аддон для минигана. Возвращаюсь в папку DemoPack, создаю папку Addons и вставляю сюда этот аддон. Прелестно! Теперь мы можем установить демку в пару кликов. Нам всего лишь нужно скопировать все папки, кроме Addons и Replace, и вставить их в папку CSGO. Ну и установить Migi аддон, разумеется. Давайте напишем инструкцию для тех, кто будет качать наши демки. Создаем текстовый файл help, открываем его и пишем инструкцию по типу такой. Зачитываю. Демки находятся в папке Replace. Чтобы демки работали, скопируйте папки Maps, Materials, Models и Resource, папку Counter-Strike Global Offensive, CSGO и установите Migi аддоны. Желательно писать на английском, чтобы все могли установить ваши демки. Сохраняем файлик и упаковываем все это чудо в zip-архив. Готово! Можете заливать демки на любой файлообменник. Желательно, конечно же, на Google Диск. Вот вы и научились записывать фейк-демочки и даже делиться ими. Но счастье ваше может продлиться недолго, потому что иногда CSGO выкатывает крупные обновления и сборка перестает работать. Как же быть в такой ситуации? Достаточно лишь обновить два ядра и восстановить некоторые настройки. Первое ядро называется Source Mode. Переходим вот по этой ссылке и жмем на огромную кнопку Windows, чтобы начать загрузку. После чего папки KFG и Addons, которые находятся в скачанном архиве, перекидываем вот по этому пути. Migi, CSGO. Второе ядро называется MetaMod. Переходим уже по новой ссылке. Снова жмем на иконку Windows. Здесь она уже зеленого цвета. Извлекаем папку Addons в папку Migi, CSGO. Прекрасно, ядра установлены. К сожалению, после обновления ядер сбрасываются важные настройки, а именно сбрасываются права администратора. Чтобы их снова получить, повторяйте за мной. Первое. Вам нужно будет узнать свой Steam ID на сайте steamid.io. Он потребует от вас адрес своей Steam странички. Чтобы его узнать, вам нужно зайти в Steam, перейти в свой профиль, кликнуть правой кнопкой мыши, к примеру, по аватарке, и нажать «Скопировать адрес страницы». Этот адрес вставляйте в строчку «Input» и жмите «Lookup». И вот он ваш Steam ID, самый первый в списке. У вас он будет выглядеть очень похоже. Оставляем этот сайт открытым и переходим ко второму шагу, а именно к выдаче самой админки. Заходим в папку Migi, CSGO, Addons, Source Mode, Configs и начинаем редактировать admin simple.ini. Листаем в самый низ и на новую строчку вставляем вот эту штуку. Вместо Steam ID, который здесь указан, вставляете свой. То есть заходите обратно на сайт steamid.io, копируете оттуда Steam ID и вставляете вместо моего. Не забудьте сохранить конфиг. Но это тоже еще не все. Чтобы все наши скины отображались в игре, нам нужно зайти в Migi, CSGO, Addons, Source Mode, Configs, Core KFG, пролистать вниз и напротив букв Follow CSGO Server Guidelines написать No английскими символами. Сохраняем файл. Если хотите, то помимо ядер можете обновить и плагины. К примеру, если CSGO выпустила новый кейс со скинчиками, то можете зайти на сайт плагина для скинов и перчаток, убедиться, что у них появилась новая версия, и скачать ее. Как установить эти плагины, я вам уже показывал. И конечно же не стоит забывать про Migi, это тоже очень важно. Вылезет вот такая менюшка. Здесь жмем огромную кнопку Build, чтобы программа настроилась. И вставляем вот эти параметры запуска. Прекрасно, жмите play и кайфуйте. Вот мы и подошли к концу. Вот такой вот необычный туториал получился. Жду от вас очень много демок. А еще лучше делитесь этим тутором с друзьями и вообще со всеми, кого знаете, чтобы демок стало еще больше. Если у вас возникли вопросы по туториалу, либо вас просто что-то интересует, связанное с CS-эдитингом, то пишите мне в Discord, я не кусаюсь. Еще увидимся!